Поиск должников и их активов. Так звучит тема Международной конференции судебных приставов России. В течение 3 дней во Владикавказе состоятся пленарные заседания. Доклады участников будут посвящены различным аспектам розыска должников. В работе принимают участие ведущие российские и зарубежные специалисты, политические и общественные деятели, представители различных органов государственной власти. Среди них сотрудники органов принудительного исполнения зарубежных стран, в частности Центральной и Западной Европы, СНГ, Прибалтики, Балканского полуострова, Южного Кавказа и Азии, включая Китай и Монголию. За время конференции коллеги намерены обменяться опытом и выработать наиболее эффективные способы борьбы с должниками. В Северо-Осетинском госуниверситете открытую лекцию для студентов провел доктор политических наук Игорь Панарин. В лекции приняли участие студенты факультета международных отношений, юридического и экономического. Участники откровенно поговорили о том, в каком состоянии находится экономика России и как следует двигаться, чтобы ускорить экономический рост. Кроме этого, остро обсуждался вопрос, связанный с событиями на Украине. В частности, студентов интересовала возможность перехода украинских войск в Крым, информационная политика в Новороссии и перспективы развития отношений России и Китая. Сегодня очень известный в России политолог представил нам довольно актуальную тему. Это Россия в мире, политика России и ее будущее в современных непростых геополитических ситуациях. Почему это важно для студента? Собственно, сам автор лекции озвучил это. Студенты – это будущее республики, будущее Российской Федерации в целом, будущее вообще любой страны. И, соответственно, если влиять на умы студентов, то можно влиять на судьбу мира. Ровно 20 лет назад во Владикавказе появилась фабрика «Рокос». В рамках празднования юбилея предприятие посетили партнеры из Казахстана, Москвы, Перми, Тулы, Иркутска, Волгограда и Санкт-Петербурга. Гостям провели экскурсию по фабрике, им рассказали историю появления предприятия. Мебельная фабрика была основана на базе бывшего гиганта мебельной фирмы «Казбек». Сегодня «Рокос» – одно из самых передовых предприятий в стране. Здесь имеется современное немецкое и итальянское оборудование. Фабрика обладает полным комплектом технологий от обработки древесины и лесозаготовки до производства готовой продукции. В 2011 году на 49 лет были взяты в аренду 32 тысячи гектаров лесных угодий и буковых лесов, что позволило контролировать качество еще с момента роста дерева, отбирая самые лучшие для производства изделий. Качество продукции отличное, ассортимент прекрасный. У этой фабрики я вижу большое будущее. Вот сегодня после посещения, это первый раз мы на производстве, и видно, что здесь большие задатки. Я желаю этой фабрике процветания, сплоченности и высокого развития. Руководитель Остинского театра Казбек Губиев вместе с именитыми артистами задумал уникальный для республики проект. В стенах Альма-Матер начнут воспитывать новое поколение актеров. Вырастить всесторонне развитого культурного человека – одна из главных задач авторов проекта. Обучать молодежь будут корифеи искусства, настоящие профессионалы сцены. Техника речи, хореография, сцен движения, художественное слово – все это поможет детям чувствовать себя свободнее на сцене и в жизни. Появление студии позволит многим осуществить свою мечту – поступить в театральные вузы страны. Безусловно, дети вдохнут новую жизнь в репертуар театра, появится новая яркая энергетика. У нас в театре очень-очень часто бывает, когда детские роли нужны. Травести маленькие, у нас маленькие актрисы играют и наших детей, а тут будет наш курс, уже наша студия, это будут наши дети, которых будут задействовать в спектаклях, в массовых сценах. Они уже будут выходить здесь как наравне с мастерами, с актерами.